Okay. So thank you very much. So for your benefit, essentially what we talked about in the whole first part of today was that when you're thinking about developing a career beyond a strict academic career, that there are skills and competencies beyond the basic scientific or engineering skills that you learn during your training that are important and valued in industry. And we identified 24 business competencies that are important and related those to the experiences that they've actually had during their education. Things like developing people, like rapport and delegation, and project management skills like structure and control, and communication skills like social intelligence, right, and technical literacy and style flexibility, and then having basic financial skills and strategic thinking skills. So the most important points that the group got out of our sessions this morning were that you can use a lot of those business skills combined with the scientific or the technical requirements in a job description to develop a targeted resume that highlights all of the reasons why you are best suited for this job. So not just that you're a good engineer or scientist or economist, but you also have the personal skills that will allow you to fit into a corporate environment. We talked about the importance of social networking and being able to build your network to help get you the connections that you need to get into companies, and how to use all of those skills to differentiate yourself from all the other people that you're competing with. And then we went into some details about how to look at job ads and identify within a job ad not just those technical skills for the job, but where they also talk about those business skills that are important, okay? Some of the lessons that they wanted to get out of the session that as yet were not really addressed are shown on this, and I'll turn this so you can see it later. These are things that they want to get addressed that they haven't yet. For example, if I'm going to plan my career, we told them they have to think in terms of thinking immediately 5 years and even 15 years out, what do you want to do? So you can start thinking in terms of career planning. How do I do that? Where do I begin? How do I figure out what to do to start beginning to plan my career? A lot of interest in entrepreneurship. How do I start a company? What are the highest priorities? Those sorts of things. This is very similar. I'm a brand new student. I don't know anything about doing career planning. What advice do you have for how to start thinking in terms of developing my career? If I'm planning on going into industry and not staying in academia, do I really need a PhD or is that essentially a waste of time? How do I start my own company? What do I need to know? What's the advice and the specific skills I need if I was thinking about starting my own company? How do I best communicate my competencies, my business and my social skills to people in job interviews or when I'm networking? What's the most effective way to communicate those skills to them that's gonna help me? And how can I best leverage my PhD, the fact that I have a PhD, what's the best ways for me to use that fact in getting recognized and putting myself in a good position to be competitive? How can I practice the competencies that I've been learning? How can I practice those when preparing for interviews, okay, so that I come across effectively? And what are there differences in the importance of different kinds of skills in different countries? Okay, are there country-specific social or business things that I need to know about? Is there a difference in competing in small and medium companies in Russia compared to competing for positions in more global companies? And what are some of the trends in Russia with regard to global professions? Okay, so with that, I'll turn it over to the panel. And I'll put these here so you can see them. All right, so you can hopefully address some of those questions. Thank you. Спасибо. Передали микрофон мне для модерации. У нас есть два пути развития. Мы можем попросить наших спикеров рассказать про их опыт
как и куда идти молодым ученым в научную деятельность. Академик Александр Петрович Кулешов, можно сказать, либо в бизнес-компании Олегович Алексеев, долгое время связанный с бизнес-процессами, либо Дмитрий Песков, который сейчас занимается проектом глобального образования, также может сказать, какие траектории карьерного развития есть у сегодняшних выпускников именно научных специализаций. А по второй части я бы предложил нашим участникам просто задать вопросы по итогам сегодняшнего дня, и имея, соответственно, направление именно на российский рынок. Потому что вам сегодня в течение дня рассказывали про глобальные рынки и американский опыт. Соответственно, сейчас есть возможность задать именно про российскую составляющую. А может, мы с кейсами поработаем? Да, лучше так. Давай, с какого начнем? Просто... Мы можем, я думаю, коротко выступить, угу. А дальше просто люди представляют. Вот я так и представил, да, что вы скажете по 2 минуты, 3 минуты, и дальше уже перейдем к участникам. Начнем с 19. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие, оно очень полезно. И вот как-то лет 20 назад казалось, что вот в России есть какие-то собственные... собственный путь развития. И вообще говоря, вот западный опыт, в частности опыт развития бизнеса, нам не очень подходит. На самом деле это полнейшая иллюзия. На самом деле все, что делается в Соединенных Штатах, они действительно абсолютно передовая страна в смысле ведения бизнеса. Нужно просто принимать как данность, как есть. Это на самом деле самое лучшее. Поэтому вот такого рода мероприятия, на мой взгляд, очень полезно. Я вот сегодня Олег Борисович Алексеев только что рассказывал. Сегодня с утра у Евгения Павловича Велихова, академика Велихова, был в гостях вновь назначенный министр связи Николай Никифоров. Почему? Потому что он воспитанник так называемой организации Junior Achievements, которая школьников тренирует на антрепренерскую деятельность. Он один из первых выпускников, я вот тоже вхожу в совет от Junior Achievements, один из первых выпускников вот этой системы. То есть на самом деле такого рода мероприятие, я думаю, действительно очень полезное, и я буду рад ответить на вопросы, рассмотреть с вами вместе кейсы. Ну и в процессе, наверное, может, что-то расскажу и о себе, и о том, чем мы занимаемся, чем можно заниматься. Спасибо. Да, добрый день, меня зовут Дмитрий Песков. Я бы хотел поделиться с вами двумя такими короткими историями про выбор карьерной траектории, про профориентацию. Из них будет там многое понятно. Вот вы здесь прекрасную работу проделали, которая показывает, что необходимо быть проактивным. Да? Надо сделать правильное резюме, показать его там, значит, правильным людям, развивать навыки и далее тому подобное. Мы однажды, года, по-моему, полтора назад, чуть даже, может быть, меньше, год назад, работая с выпускниками Потанинской программы, сделали другой эксперимент, и мне кажется, что и для вас, как людей, которые хотят капитализировать свои научные знания, а вы все такие, видимо, передовые научные, значит, будущие научные звезды, решили пойти от обратного. То есть если мы говорим, что мы мыслим из будущего, да, то можно ведь всю работу с карьерой перевернуть. То есть мы сделали так, что там несколько человек свои научные работы сделали из них такое по передовым направлениям, по отраслям, которые в стране только появляются. Сделали из них короткие такие резюме этих работ. К резюме этих работ присовокупили свое резюме и свои контакты, сделали персональные сайты и хорошенько их проиндексировали, значит, в основных поисковых системах. Дальше прекрасно сработали. А вот мета-ссылки, мета-теги, да, мы максимально прописали по тем позициям, на которых собирались, очевидно, нанимать себе персонал новые госкорпорации, отвечающие за те или иные направления инновационного развития. А дальше работает простейшая схема, которая, вот просто ее у вас здесь нету, поэтому я вам ее предлагаю.
Когда назначается, там, приходит начальник департамента, да, в крупную компанию или в госкорпорацию, ему необходимы люди. Людей этих, ну и вообще он хочет разобраться с темой, которой он занимается. Очень часто это человек, который пришел сбоку, да, в порядке такой горизонтальной карьеры. Он, как правило, ну, что он первый делает? Он забивает в поисковик, а вообще что типа по этой теме происходит. Да? И в нашем эксперименте несколько таких людей действительно получили сразу в качестве первых ссылок такие подготовленные заранее для будущего работодателя резюме, значит, наших выпускников. Да? Они только еще не знают, что даже хотят нанять человека. А тут раз, им этот человек, который показывает, как он понимает развитие своего направления технологий, в первых ссылках вылезает. И вот там три человека из пяти, которые в этом эксперименте участвовали, с помощью такой технологии вполне себе нашли работу и сейчас делают хорошую карьеру на стыке науки и управления. Вот это такой положительный пример, который хотел бы провести. Второй пример, он такой неоднозначный, потому что каждый из вас ведь будет делать выбор между долгосрочными стратегиями и краткосрочными. Если вы выбираете краткосрочные стратегии, а практики показывают, вот мы на Красноярском форуме тоже провели эксперимент, игру в компетенции сделали с выпускниками красноярских вузов, и там было два пути. Либо ты можешь инвестировать в быстрые и простые компетенции, которые тебе дают точно гарантированное трудоустройство, но очень долгий, медленный путь карьеры наверх, да? Либо в сложные компетенции и рискованные компетенции. А дальше ты, если ты в них как бы инвестируешь, ты работу так быстро не найдешь, но когда ты ее найдешь, то перспективы очень высокие. Вот 98% участников игры выбрало путь простых и быстрых компетенций. То есть они не были заряжены на успех, они не были готовы рисковать. Да? И дальше действительно человек выбирает для себя. Вот он должен заниматься своей отраслью, которая, может быть, потом ему когда-то принесет успех, да, когда-то. Или он может очень быстро капитализировать свои soft skills. То есть или hard skills, но долго, или soft skills, но быстро. Да. Вот когда мы проводили в прошлом году в Академгородке, в Академпарке похожий семинар по карьерной профориентации, и меня попросили, а вот все-таки мы хотим быстро. И там у нас был там прекрасный студент, который занимался организацией робототехнических олимпиад в Новосибирске, то есть, казалось бы, самый, и физик по специальности. Он сказал, ну а вот как мне soft skills быстрее всего капитализировать? Я говорю, ну тогда, наверное, в магистратуру, которая очень продвинутая какая-то по программированию, и уходить в онлайновый бизнес. Он на следующий день улетел в Москву, еще через день сдал экзамены Высшей школы экономики, а последний раз я его видел на российской интернет-неделе на стенде компании WebMoney, где он уже, значит, развивал электронную коммерцию. То есть он soft skills очень быстро капитализировал по результатам этого, значит, нашего карьерного семинара. Но для физики он человек потерянный. Да? Вот какой путь из этих лучше, вот это вопрос к нам на самом деле, с точки зрения этики. Вот мы должны вас капитализировать или страну? Вот он как. Вот два таких примера. Я теперь в некоторой такой растерянности, про что же сказать. Так все было интересно у Александра Петровича и у Дмитрия. Мне нравится очень шутка, вот надпись на памятнике «Жил и умер, не приходя в сознание». Это почему мне нравится эта шутка, поскольку она указывает на то, что не каждому человеку дано обрести сознание в течение своей жизни. Кажется, что мы с ним рождаемся, и это есть естественная часть нашей жизни, как рука, да, или нога, или еще какой-нибудь орган. Но оказывается, это не так. Сознание формируется целенаправленной деятельностью. И, если так можно сказать, при детальном рассмотрении мы должны уметь его обнаружить. То есть, если человек утверждает, что у него есть сознание, то он должен ответить, какое оно. Или что это такое. Ну, как он смотрит на свою руку и может ее, например, описать. Я знаю, что вот если поставить такой вопрос нашей аудитории, то незначительная часть людей смогут это сделать с легкостью, а для большинства это вызовет
затруднения. И будет выглядеть довольно странно, почему люди, которые гордятся, что у них есть это сознание, не могут описать. Хотя, может быть, ничего странного, в конце концов, опросы людей, которые относят себя к верующим, показывают, что только 3% из них могут описать основные постулаты этой религии. То есть, оказывается, есть вещи очевидные, если к ним не относиться серьезно, и совсем не очевидные, если к ним относиться серьезно. Поэтому, когда мы говорим о траекториях карьерных, да, то это траектория для тех людей, которые способны анализировать и собственные навыки, да, и те объективные представления, да, которые несет их собственное сознание, которые они в силу определенного набора и арсенала этих навыков и представлений реализуют в той или иной сфере деятельности. А действительно, вот опросы, которые... И исследования, которые мне доступны, это исследования Мирового банка и Высшей школы экономики по анализу разрыва между потребностями рынка труда и образовательными навыками, показывают, что с одной стороны есть общие объективные требования, которые изменяются по мере того, как развивается рынок, к навыкам работников, а с другой стороны есть определенная логика, мне кажется, довольно старая, базирующаяся на консервативных представлениях о человеке и его ответственности за собственное образование, которая говорит о том, что человек, получивший то или иное образование, должен работать по специальности. А? Не обязательно. Ну да, но хотя трудно себе представить, что будет делать стоматолог, например, если он не будет практиковать стоматологию, или хирург, если он не будет формировать хирургию, чем вообще занимаются эти люди. И действительно мы видим, что есть такие навыки, которые подталкивают человека, не только навыки, но наверняка и определенное восприятие, так сказать, мира, та самая объективная картина мира, которые подталкивают его к определенным типам занятия. То есть такие навыки, которые довольно сложно конвертируются в другие сферы. Хотя я и хирургов очень многих видел, которые очень интересные, продвинутые предприниматели, работают в различных областях. Хотя бы и потому, что сама медицина, откуда они выросли, сегодня изменяется довольно быстро, и она является пространством объединения очень многих технологических решений. И телекоммуникации, и новое сложное оборудование, и новая диагностика, и все больше и больше хорошему врачу становится необходимо быть таким генералистом, постоянно выходя за круг привычных навыков, которыми он должен был, по общему мнению, как-то обладать. Следующий очень важный момент, тем не менее, это профессионализм. Осознание себя как работника, на мой взгляд, может происходить или в социальной рамке, в смысле в рамке социальных отношений, которые у человека устанавливаются на его рабочем месте, или через осознание того, какому профессиональному цеху он принадлежит. Поскольку, если человек осознает, какому профессиональному цеху, какой профессиональной группе он принадлежит или тяготеет в данный момент или в принципе, он может извлекать из этой группы профессиональной те самые критерии, которые позволяют ему по отношению к себе, по отношению к своим собственным навыкам относиться критически и задавать себе вопрос, в чем следующий шаг его карьерного развития. То есть карьера – это одновременно может быть синонимом успеха, а с другой стороны может быть синонимом индивидуального развития. У каждого из нас есть выбор. Мы можем осознавать успех, ну, например, в материальных критериях, а можем осознавать его в своем профессиональном авторитете. Что мы выберем? Мы знаем, что, вероятно, последние 20 лет, а может быть даже и больше, критерии успеха играют более значимую роль, чем критерии личного развития. Хотя мы знаем, что те люди, которые выбрали критерий личного успеха в качестве базовой траектории, потом сталкиваются с довольно серьезной проблемой конвертации этого успеха во что-нибудь социально значимое. Ну, почти все. Потому что ответить на вопрос, кто ты такой и что ты сделал, кроме накопления, так сказать, капитала, этот человек, в общем, сказать, и приобретения каких-то материальных благ, этот человек ответить не может. А, как я говорил, профессионализм – это определенный способ осознания себя как человека труда.
Поэтому при выстраивании карьеры вот эта профессиональная ориентация является крайне важной. Мы сегодня, безусловно, испытываем довольно серьезный, или правильно сказать, вопиющий дефицит профессионального отношения. Подавляющее, если вы, здесь есть люди, которые работают, и они могут себе вспомнить любые совещания и дискуссии, и то, насколько в них профессиональное суждение играет какую бы то ни было роль. Подавляющее большинство таких совещаний, в которых я принимаю участие, неважно, это фонд Сколково, группа Ренова или еще как-то, они носят такой на общечеловеческий характер. Профессионализм нулевой. Ну, аргументация профессиональная нулевая, понимаете? Поэтому это очень важно. И еще один момент крайне важный. Это связанный с сознанием. Это то, ну, если хотите, какой будет фокус или акцент у этого сознания. Я хочу сказать, что мои друзья в 80-х и 90-х годов, это в основном люди, которые получили, естественно, научное образование, но реализовали его в социально-гуманитарной сфере. Это очень интересно, поскольку они привнесли определенное мировоззрение, определенные инструменты. И вот, собственно, произошла конвергенция, перенос из одной сферы в другую. И это, эту социально-гуманитарную сферу, которая была в советское время не очень, мягко выражаясь, развита, дало ей довольно серьезный импульс, появились какие-то новые серьезные решения. Сегодня, когда мы, например, решаем задачи технологического развития, мы видим, что в основном эти задачи формулируются и реализуются людьми с гуманитарным образованием. То есть мы, безусловно, доверяем президенту Российской Федерации, который выделяет 5 ключевых направлений нашего технологического развития. Но, с другой стороны, мы никогда не сможем узнать, где был тот носитель знания профессионального, который сформулировал эту задачу как ключевую. Не являлась ли она этой задачей? Не являлась ли она эта задача результатом лоббирования определенных групп, или она действительно прошла научную, инженерную, технологическую, экономическую экспертизу и была положена как важное направление развития человечества. И последний вопрос, мне кажется, я так довольно долго говорю, это то, что мы уже отмечаем в своей работе. Вот, значит, я не человек с гуманитарным образованием, соответственно, не очень знаком ни с естественно-научным образованием, ни инженерным. Но не так давно, примерно 1.5 года назад, в МИСИСе проходила международная конференция, которая должна была установить некоторую связь между качеством инженерного образования, качеством инженерной подготовки и требованиями к международной сертификации инженеров. Ну, я тогда для себя с удивлением узнал, что из 12 ключевых компетенции, которыми должен обладать инженер, получающий международный сертификат, это означает, что у него открываются двери во многих сферах, странах и так далее, он только 2 из 12 компетенций имеет связанных, собственно говоря, с техническими навыками, а 10 с общегуманитарными. И одним из ключевых компетенции гуманитарного характера являются такие компетенции, как работа в команде, умение формулировать задачу, умение выделять и формулировать проблему и организовывать работу коллектива под нее. Вот опираясь на это, я могу сказать, что основная проблема всех молодых людей, вне зависимости от того, какое образование они получают, приходящих в сферу технологического предпринимательства, как показала вот и наша сессия с университетом сингулярности на прошлой неделе, и другие наши опыты, не рассматривают эту деятельность инновационного предпринимательства как деятельность, которая решает социально значимые проблемы. То есть вообще этого не видим. А это говорит фактически, что есть каждый раз на определенном этапе профессионального развития, каждый раз есть такие вопросы, такие навыки, такие умения, которые являются ключом для входа в любую сферу. Если вы это можете,
то тогда вы найдете себе применение в любой сложно организованной системе деятельности или сложно организованной команде. Спасибо. Поднимите, пожалуйста, руки те, кто знает после окончания обучения, что он будет делать, где он будет работать или продолжать научную деятельность, кто уже самоопределился. Ну, на 96 хотя бы. Или на 89. Кто-то поднял. То есть нет ни одного человека. А тогда вопрос... Есть. Кто? Есть. Да. Дальше. А, хорошо. Зачем есть... вы сюда пришли? Так? Да, зачем вы пришли, если у нас воркшоп для тех, кто не знает? Шутка. А тогда вопрос ко всем остальным. А что вам мешает самоопределиться? Что вы не знаете? Какой вопрос вы можете задать нашим сегодняшним спикерам, чтобы они вам помогли продвинуться? Кто может поделиться своей ситуацией, сказать, вот я сейчас здесь и не знаю, что мне делать дальше? Здравствуйте, уважаемые спикеры, уважаемые коллеги. Объясню свою ситуацию, почему я здесь. Есть несколько направлений личностного развития, я перепробовал все из них. Это журналистика, это пиар-деятельность. А можно начинать вот имя, университет, специальность, точно. Курс? Олег Соловьев, МГУ исторический факультет, 5-й курс и параллельно ОтУС. Так вот, почему я сюда пришел, какая ситуация? Есть несколько видов деятельности, которые я опробовал. Это журналистика, это пиар, это репетиторство, это написание художественных произведений и что-то еще. Вот. И ни одна... Историком не пробовали? Как? Историком? Историком тоже пробовал на первых курсах, ударными темпами учился, писал гигантские курсовые, соизмеримые с кандидатскими, потом это тоже наскучило. Так вот, получается как? Какая-то деятельность, она несколько месяцев, может быть, даже лет очень интересует, ты и зажигаешься, потом запал проходит, появляется что-то еще, в итоге ты распыляешься, и результат не очень хороший, как если бы ты, например, на протяжении 5-9 лет занимался или только историей, или только журналистикой и так далее. И я думаю, такая ситуация у многих здесь присутствующих. Вот. Таким образом, вопрос может как сформулировать. Как вот молодому человеку, вроде меня, вроде многих из присутствующих здесь, определить свой... Ну да, как определить свой жизненный путь? То есть, какое дело... На всю жизнь, можно сказать. Ну или хотя бы на много-много лет. Можно я вот... У меня очень ваш пример близок. Потому что я в свое время закончил исторический факультет по первому образованию. Я могу так сказать, что я там до третьего курса тоже был уверен, что буду заниматься наукой. У меня написал книжку там, у меня вышли какие-то статьи. Я раскапывал основания Новгорода Великого. Занимался архитектурной реставрацией древнерусских соборов там, и все такое прочее. Вот. А значит, там к четвертому курсу понял, что мне гораздо интереснее социальная общественная деятельность, а на пятом курсе я не учился. Ну, просто мне некогда было, я не приходил в ВУЗ. Потом восстановился, сдал все экзамены. И декан очень на меня обиделся за то, что я не стал научной звездой. Поменял задним числом все пятерки по курсовым работам на четверки, а за дипломную работу поставил тройку, потому что иначе у меня получался красный диплом, он очень сильно обиделся. Вот. Значит, я на него тоже обиделся, подал вот этот диплом, за которым поставил тройку, на всероссийский конкурс, выиграл этот конкурс, уехал учиться в Московскую высшую школу социальных экономических наук и не пришел за дипломом. И мой диплом о высшем образовании, первый, до сих пор лежит в сейфе у декана исторического факультета одного из российских вузов. Вот. Поэтому то, что ну, формальные дипломы, я с тех пор в них особенно не верю. Да? Главное, что вы хотите. Но все решения тогда я принимал молниеносно. В вашем случае у вас тоже будет такой перебор, да, методом научного тыка, да, вот, который вы сейчас рассказали. Ну, так и дальше тыкайте. В какой-то момент вы поймете, почувствуете, что это ваше. Я, ну, там, где проработаете больше 3 месяцев, там и пойдет. Да, я буду блистать афоризмами, значит, я уже шутку сказал. Георгий Петрович Давидский любил говорить, одни люди учатся на ошибках, а другие в университетах. Ну, это тоже есть такое. Абсолютно. Учитесь на ошибках, да. Делайте ошибки, рискуйте.
хотите сказать что-то, Александр Петрович? Нет, нет, ничего. Да, но я бы, вот, может быть, чуть-чуть расходясь с Дмитрием, сказал бы, что вот этот выбор между траекториями вашей личной самореализации, вы ориентируетесь на успех или на личное развитие, если вы понимаете, в чем разница. Понимаете, в чем разница? А, ну вот это очень важно. Вы должны на это ответить. Я думаю, что вот, вероятно, да, на успех вы ориентируетесь, а не на личное развитие. В таком случае вы были бы более последовательны. Вы поняли, что нужно, например, встать на некоторые рельсы, на какую-то дорогу и примерно 6 лет, да, оттачивать свое мастерство. Или 7. Ну, как это было в моей жизни. И потом это уже каким-то образом уже реализуется и в успехе. В конце концов, да, мы можем считать, что настойчивость в этой жизни вознаграждается. Потому что всегда нужны люди с уникальными навыками, с уникальным опытом. Ну и второе, да, чтобы тоже так держать себя в тонусе, это мой второй вопрос про проблему. Какую значимую проблему вы решаете? Ну, потому что если успех, вероятно, вы решаете какую-то частную, свою собственную проблему. Если вы говорите о личном развитии, то это развитие возможно, если вы считаете, решаете значимую задачу, которая признана людьми, определенным типом сообщества, которое для вас является референтным таковой. Маленькую ремарку. Вот я бы попроще на все это посмотрел. Вот сейчас говорил, вот сейчас Дмитрий Песков говорил о hard skills и soft skills. На самом деле, вот у меня немножко другая модель. Вот человек — это как компания. Есть два способа получения выгодополучения в любой компании. Это увеличение ее капитализации и дивиденды. Для человека дивиденды — это зарплата. А повышение капитализации — это повышение твоей стоимости на рынке труда. Поэтому вот такой вот выбор. А что бы ты предпочитаешь? Вот повышать капитализацию или выплачивать дивиденды по максимуму? Ну, не совсем правильно, никто так не делает. Тут любое полярное решение заведомо неправильное. Верно и то, и другое. Правильное сочетание и того, и другого. Вот в какой это пропорции, ну, это действительно личный выбор. Но вот эта модель, о которой я сказал, она вполне рабочая. Сейчас у меня короткий вопрос ко всей аудитории, чтобы было мы поняли, насколько мы отличаемся от времен Советского Союза, от 60-х годов. Да, вот можете поднять руки те, у кого есть цель в жизни, связанная с решением какой-то проблемы человечества, которую бы вы хотели решить вот по-настоящему? Так много. Неудачный вопрос. Нет, я бы услышал ответы. На самом деле, а что это за цель? Это же интересно. Да, очень важно, что наши коллеги из Нью-Йоркской академии наук не подняли руки, наверное, у них. Нет, так и значит. Я тоже... Я тоже задам вопрос. А кто находится в ситуации Олега, который поступил на свой факультет, но через несколько лет понял, что уже что-то не то? То есть все остальные, получается, 90% счастливы там, где они обучаются. Хорошо, давайте. Аня, потом. У меня как раз вопрос Старик Иван, открытый университет Сколково по первому высшему образованию МИСИС. Вопрос про капитализацию простенький, он там на стенде рисовался. Наличие ученой степени повысит капитализацию на нашем российском рынке? Смотря чем вы хотите заниматься. Нет, если не в научную сферу идти. Нет, практически нет. Все, 4 года вычеркнули. Спасибо. Ну, скажем так, немножко в хай-теке. Это есть некоторые преимущества в высокотехнологичных компаниях, обычно небольших, среднего размера, маленьких. Там, может быть, некоторые преимущества есть, но оно не драматическое. Я знаю множество примеров, когда это является, ну, отрицательным. То есть, ну да, если ты кандидат наук, например, по экономике в России, и окончил там, значит, получил в России кандидатскую степень по экономике, то в приличных местах это понижает вашу капитализацию. Понятно. Нет, ну я не про экономику. Ну потому что в России нет экономической науки. А там, где есть экономическая наука, там как-то, ну вот,
PhD обычно получают, а не кандидаты. Да, полностью, вынужден полностью согласиться с этим. И можно, если тогда про свое, про свою ситуацию вкратце тогда. Ну, я перефразирую вопрос Олега. Вот если я понимаю свои сильные и слабые стороны, то есть у меня есть интерес к определенной деятельности, но я не могу определиться, то есть идти в бизнес-сектор, идти в госуправление, идти, может быть, собственное предпринимательство. Понимаете, сейчас в стране катастрофическая ситуация с кадрами, в принципе. То есть фантастическая нехватка квалифицированных людей. Как нигде в мире, по-видимому. И, к сожалению, это имеет еще такую отрицательную обратную связь имеет. То есть нехватка кадров создает убывание количества рабочих мест и убывание количества рабочих, ну, нет спроса, короче говоря. Понимаете, вот в стране сейчас совершенно категорическое, катастрофическое отсутствие компетенции. Очень во многих областях. В частности, в тех областях, которые сильно изменились или вновь появились после советского времени. И в этом смысле ваш вопрос, что мне выбрать, госуправление или работу, скажем, в промышленности, ну, я условно говорю, в промышленности, в бизнесе, да, он, мне кажется, не совсем корректный, потому что это диаметрально противоположные вещи. Это вы должны спросить у себя. Это разные виды деятельности. Их нельзя сравнить. Кстати, параметрически их нельзя сравнить, да, это разные вещи. Но, с другой стороны, очень важно понимать, что если вы хотите быть таким разносторонним человеком, то, наверное, вам придется пройти через все важнейшие сектора. Это значит сектор государственной или муниципальной службы. Это, или, во всяком случае, зачем? Уже есть, можно дальше, побыть, да? Побыть рядом, да. Бизнес, да, поскольку жизнь крупной корпорации, она имеет свои законы, свои правила. Возможно, некоммерческий, так сказать, сектор или индивидуальное предпринимательство. Во всяком случае, потому что я сегодня наблюдаю, люди, которые двигались, реализуя установку на личное развитие и проходили через эти разные сектора, их компетентность, такая открытость, оспособленность, она значительно, значительно выше, поскольку они хорошо понимают и другую сторону. Я хочу сказать, что я вот пришел в компанию в 2003 году в Ренову, поработав довольно долго и как такой предприниматель, и одновременно несколько лет работал директором Центра стратегических исследований в Приволжском федеральном округе. Это, по сути, был, так сказать, на стыке такой государственной службы, да, поскольку мы работали, были очень сильно аффилированы с аппаратом полномочного представителя. Я хочу сказать, что, ну, наверное, года три ушло на то, чтобы свыкнуться, значит, с этими правилами и законами, освоить их, которые характерны для корпоративного мира. То есть это довольно серьезная граница. Переход осуществляется очень непросто. Но в результате можно сказать, что способность возрастает. Лучше в этом ориентируешься. И второе, вы исходите из того, что всегда есть выбор. Но, возможно, у небольшого количества людей действительно такой выбор существует. Но у подавляющего большинства людей выбора нет. Да, поскольку есть определенная судьба, линия и... И просто нужно вовремя улавливать тренды. Ну, что можно было делать, например, в 90-х годах большому количеству квалифицированных людей, которые работали в оборонном комплексе, когда, собственно, все эти предприятия потеряли финансирование и прочее. Слава богу, я просто это видел, слава богу, открылась для них очень интересная ниша. Это местное самоуправление. Да, разрушилась партийная система, и в первой половине 90-х годов огромное количество людей и с инженерной, и с научной точки зрения компетентных пришли в органы местного самоуправления. Я этой тематикой занимался, и могу сказать, что муниципальные органы получили очень классных людей, поскольку они, эти люди, хорошо понимали интеллектуальную насыщенность вопросов управления городом. Вот те мои знакомые, которые занимались муниципальным делом, а до этого, например, работали на предприятиях, связанных с космосом, да, с запуском космических аппаратов, управлениями в комплексе. Они говорили, что с их точки зрения, если бы нужно было бы строить модель города, она была бы на порядке сложнее, чем модель, на которой они руководствовались, да, выстраивая систему управления вот космическим объектом. Это нужно понимать. То есть у них был профессиональный, интеллектуальный взгляд к этому новому занятию.
После того, как мы стали с этими людьми бороться, их вытеснять, туда пришли люди, которые имеют опыт там, выстраивания частного бизнеса. Одна лавка, две лавки, три магазина, четыре магазина, 10 аптек. Да? Тоже хорошо владеющие какими-то финансовыми инструментами, но, по большому счету, не имеющими, как правило, вот такого более широкого и сложного взгляда на жизнь, которые думали, что все вещи, как деньги, да, они решаются довольно просто. Нужно просто иметь напор, энергию и прочее. Но это говорит о том, что в тот момент для большинства этих людей с научно-инженерным образованием уход в эту сферу был естественным, не нужно было подталкивать. Перед ними распахнулись эти двери, они были во главе соответствующих демократических движений, процессов, и они просто их заняли. И так каждый, наверняка какие-то двери сейчас открыты и перед вами. Просто нужно, снова же, как в том анекдоте, да, понять, что Бог тебе уже лодку прислал, завтра он тебе лодку присылать, чтобы помочь выплыть, да, не будет. Но она уже прислана, не надо у нее просить о помощи. Сейчас, подождите, я дополню, Ханя. Вот есть, если вы выбираете бизнес, государственное управление, ну, и собственный бизнес, и компания, ни в коем случае не начинайте с госслужбы. Все-таки. Почему? Ну, обычная логика. Смотрите, вам ваша задача, да, это максимально набрать компетенции, которые позволят вам занять уникальное место на рынке труда. Значит, вам надо идти туда, где вы в наименее короткий срок, с наименьшими издержками получите наибольшее количество уникальных компетенций. Уникальные компетенции можно получить только если вы рискуете. Да? Чем выше приз, тем больше риск. Это значит, что вот сейчас, когда вы еще можете рисковать, да, когда у вас нет обременения в виде там, большой семьи или еще какой-то сложной судьбы, да, то правильнее всего, конечно, с моей точки зрения личной, да, идти в предпринимательство. Оттуда, после того, как вы разоритесь, значит, вы пойдете работать в компанию. В компании вы достроите необходимые компетенции. Когда вас оттуда выгонят, то тогда, да, уж идете, тогда идите на госслужбы. Там вы будете иметь ясное конкурентное преимущество. Оттуда, как известно, да. Но ни в коем случае не наоборот. На самом деле, совершенно, на мой взгляд, вопрос, если хотите, вообще говоря, чудовищный. Отражает ту среду, в которой мы живем. Но как человек, закончивший, предположим, нормальный вуз, имеющий хорошее образование, и он может ставить вопрос о том, пойти ли мне на государственную службу. Вот для меня это абсолютнейший нонсенс. Ну, вот просто глупость, простите меня, ради бога, но вот это именно так. Но это, несомненно, отражение той страны, в которой мы живем. Что делать? Здравствуйте, меня зовут Евграфов Дмитрий, физтех, занимаюсь анализом прогнозированной национальной экономики. Вот. Вообще, у меня есть такие глобальные цели в улучшении мира. И, условно говоря, работа в госсекторе я рассматриваю как инструмент достижения своих целей. Но, к сожалению, я, может быть, плохо искал или не совсем хорошо знаю, не вижу, условно говоря, открытого и понятного способа прийти в госсектор и работать там. Вот. Ну, то есть я понимаю, куда я хочу, я получаю примерно нужное образование, вот, развиваю, ну, физтех все-таки дает такое во многом, естественно, научное больше образование, но как бы участвуя в ОтУСе, я в том числе получаю какие-то гуманитарные знания, которые мне не дают в обычном вузе. Вот. Посоветуйте, что делать. Вот я просто, может быть, не все хорошо просмотрел, не все хорошо знаю, вот. Может, что-то упустил. Вы с ФИФТа? Нет, я с ФУПМА. С ФУПМА? Странно. Ну, не надо идти на госслужбу. Ну, Значит, сейчас, подождите, даже если вам очень хочется, я открою страшную тайну, да, когда госслужба пытается принять серьезные решения, она идет в бизнес. Или, как минимум, в аналитические центры за поддержкой в принятии решений. Идите туда. Если вы хотите этим заниматься, ну, пожалуйста, вот отправьте резюме в Центр макроэкономического анализа и прогнозирования к Дмитрию Белоусову. Он собирает там молодых ребят и команды, которые занимаются прогнозированием.
экономики, ставит там глобальные цели и задачи. Вот вам, пожалуйста, конкретная рекомендация, если хотите. Да, но он пришел в это дело все-таки из центрального из экономико-математического института, нельзя забывать. Так что, может быть, все-таки вот в РАН тогда сначала, да? Не советую. Здравствуйте, Штейнгарт Вероника, МГТУ имени Баумана, 6-й курс, диплом в июне получил уже. Факультет. В этом. Факультет. Специальное машиностроение, кафедра ракетно-космические композитные конструкции. Ситуация следующая. Хочется все-таки работать на космос. Получается, что в нашей стране, естественно, в частном секторе это делать невозможно. В государственном секторе зарплату получить невозможно. Предпринимательством заняться без соответствующего опыта в космическом секторе, это, ну, сами понимаете, тоже, в принципе, невозможно. А если, например, решить, что космос важнее зарплаты, и работать в государственном предприятии... Нет, космос точно не важнее зарплаты, даже не думайте. Ну, я рассматривала такой вариант, я работаю на государственном предприятии. Если, например, поступить в аспирантуру, делать диссертацию, устроено все так, это совершенно у нас не привлекательно. Заброшенное оборудование, ничего нет, там разрабатывать какой-нибудь винтик или гаечку. Все просто, картина страшная, мрачная, все одногруппники ушли куда-то в аудит, в предпринимательство, кто-то пытается продавать оборудование, кто-то пытается продавать колесные диски, то есть просто плачевно, и все видят тьму, не представляют, что вообще можно делать, если, тем более, если все-таки хочется посвятить себя этому направлению, посвятить себя космосу. Садитесь, пожалуйста. Вы знаете, я вам, вот что я вам скажу. С инженерными специальностями в стране на самом деле катастрофа, самая настоящая. То, что вы говорите, то, что вы видите на предприятиях, разруху устаревшее оборудование, это не только некая внешность, понимаете? Разруха, как профессор Преображенский говорил, она в головах начинается. Да? Так вот, разруха, прежде всего, происходит в знаниях. У нас инженерная профессия во многих, ну, не в космосе, кстати сказать. Там еще компетенция, безусловно, поддерживается какая-то минимальная. Безусловно, не советская, но какая-то минимальная поддерживается. Но вообще компетенция инженерная разрушена. И надо понимать, что если вы хотите действительно заниматься сложной инженерии для космических применений, например, то нужно искать, может быть, не такие прямые решения. Совершенно не обязательно. Например, в Сколково есть космический кластер. В космическом кластере есть небольшие предприятия, которые причислены к лику святых, да? То есть сколковские предприятия. Поищите работу там. Это на самом деле достаточно легко сделать. Попробуйте. Не обязательно идти в государственное предприятие. Да, хотел бы поддержать. Ну, во-первых, если я очень надеюсь, что все-таки стартует там программа «Глобальное образование», да, то я бы вам советовал продолжить обучение за рубежом. Потому что... А что так? Так вот для того, чтобы страна родная жила хорошо, вам нужно получить уникальные компетенции, которые вы могли бы сюда транслировать. Да? Очень часто их получить, ну, здесь действительно уже нельзя. Потому что, к сожалению, космическая отрасль не хочет развиваться. Стагнирует. Сейчас она не хочет, у нее нет желания. Мы сейчас делали опрос в крупных компаниях, спрашивали, какие модели компетенции вы вообще используете для развития специалистов. Я сегодня получил факс из Хруничева. Значит, Хруничев, значит, мне факс, да, официально ответил, что у них есть ЕТС и ЕКТС, советская, значит, вот тарифная сетка, и нам для, значит, развития наших специалистов вполне достаточно. Что такое модели компетенции, о которых вы говорите, мы не знаем и знать не хотим. Да, поэтому, но вот западное образование, безусловно, да. И обращайтесь в программу, как только она стартует, и мы вам подберем там какой-нибудь хороший сингапурский университет,
с каким-нибудь хай-теком, поступите туда сами и там учитесь. Но я бы абсолютно поддержал. Посмотрите на похожие отрасли, не идите сразу в космос. Идите туда, где есть композиты и сложные материалы и оборудование. Рядом есть отрасли, в которых вполне себе люди востребованы, они их ищут. Посмотрите, если вы занимаетесь этими тематиками, то космические решения, как правило, имеют аналоги в соседних отраслях. Но идите туда, где вы сможете развиваться. Ни в коем случае не в госкомпанию, где вас повесят винтиком и в ЕТКС. Вот, понимаете, старые инженерные компетенции, которыми был славен Советский Союз в области космоса, авиации, они практически умерли, потому что люди сейчас работают по-другому в мире. А у нас все осталось на уровне 80-х годов, к сожалению. Причем это была действительно великая инженерная школа. Великая инженерная школа, которая основывалась на чутье, на опыте, на некой среде, которая эту чутье и опыт формировала. Сейчас все совсем по-другому. Все основано на софтах, на определенных программных механизмах и так далее. То есть вот классическая инженерная работа, как она была в то время, когда Советский Союз был лидером в космосе, ее сейчас нет. А новые компетенции в Россию не пришли. Поэтому вот совет Дмитрия абсолютно правилен. Нужно учиться. Если вы хотите сюда вернуться, вернитесь с новым образованием. Спасибо. Да, но с другой стороны, есть и промежуточный вариант, знаете, такой, сходить в наш космический кластер и поговорить с его сотрудниками, там, по крайней мере, два человека, да, взрослых, да, они работали за границей, вернулись сейчас и реализуют там этот опыт, да, такого предпринимательского взгляда на развитие космонавтики, который нам здесь не достает. Пожалуйста. Добрый вечер, Сабина Тимкаева, Открытый университет Сколково. Поближе к... Не слышно. Все микрофоны включены. Поближе, пожалуйста. Добрый вечер, Сабина Тимкаева, Открытый университет Сколково. Вопрос заключается в том, что в вашем представлении, какими компетенциями и какой идеальный образ идеального специалиста для бизнеса и для государственного сектора? Что такое государственный сектор, о котором все время говорим? А можете представить, что вы кроме ОтУСа где-то еще учитесь? Да, я учусь еще в финансово-экономическом университете, город Санкт-Петербург. А специальность? Специальность — мировая экономика. Сочувствую. Все просто. Вот я ссылался на отчет, доклад Мирового банка по оценке навыков, да, и компетентности. Вот здесь есть, значит, соответственно, перечисленные ключевые навыки и компетенции. Я могу зачитать, если это не будет для вас скучно. Когнитивные базовые навыки чтения и письма. Ну, вы, наверное, знаете, да, что большинство выпускников не могут читать. То есть не понимают, что они читают вообще. Да? И не могут писать, то есть ясно выражать свою мысль. То есть они не знают, что такое деловое письмо. Они не могут прийти и составить письмо. То есть не знают того, что знает любой человек, который когда-то интересовался, что такое деловое письмо. Вы знаете, с каких частей должно состоять деловое письмо? С чего оно должно начинаться? Что должно быть изложено в его основной части? Чем оно должно заканчиваться? Не знаете. Поэтому на ваши письма никто не отвечает. А навыки счета, конечно, неплохо, да? Уметь считать, это важно. Знание иностранных языков. Ну, просто катастрофа. Вы знаете, что Сколковский технологический заканчивает процедуру отбора 20 студентов первых. Уже закончил. Закончено уже, да, объявили. Да? Ну вот проблема языка, она по-прежнему очень серьезная. То есть зачастую молодые люди, которые, безусловно, обладают талантом, они не проходят именно потому, что язык является препятствием. Когнитивные навыки высокого порядка, способность принимать нестандартные решения, предпринимать нестандартные действия, умение решать возникающие проблемы, умение планировать работу свою и при необходимости других. Крайне важный вопрос, поскольку если вы не обладаете этими качествами, вы не можете расти как руководитель, как человек, который понимает, как устроена карьера, могу вам сказать, и за что работодатель платит деньги, он платит
ну, если брать российскую какую-то действительность, да, платят специалисту, то есть человеку, который работает на себя, реализует такие технические, так сказать, компетенции, ну, зарплату примерно до 200 тысяч рублей. Ну, а потом рост заработной платы связан с тем, сколько у человека людей в подчинении, насколько он компетентен организовывать работу свою, других, рядом, на расстоянии и так далее. Некогнитивные, социальные, поведенческие, умение работать с людьми. Ну, знаете, это большая проблема. У нас педагогика, она не очень проникла в широкие массы. Поэтому, наблюдая за отношениями родителей и детей, не только над своими отношениями с родителями, вы можете заметить, что они носят, конечно, очень странный характер. Россия не единственная страна, где такие навыки не распространены у населения. Лидерские качества. Ну, что такое лидерские качества? Как они? Ну, то есть это такой вот человек нестандартный, который может в ситуации неопределенности повести людей на какой-то интуиции, силе воли, вере, не знаю чего. Да. Это очень важно. Мы знаем, что большинство организаций построены на антилидерских принципах. То есть лидерам там крайне тяжело. Есть много всяких шуток на этот счет. Умение работать самостоятельно. Ну, вы знаете, удаленное рабочее место. Это значит, человек встает утром, ставит перед собой задачи. То есть у него есть долгосрочный план. Он знает, что он будет делать. Его не нужно никуда поторапливать. Но садится и делает. В удобном ему графике, в соответствии с его, там, ну, например, биологическими часами. Способность сотрудничать с другими. Это очень важный момент. Вы знаете, что способность сотрудничать с другими – это оборотная сторона доверия, умение выстраивать отношения, пользоваться услугами, экспертизой других людей – очень важно. Ну, есть еще, естественно, да, какие-то характеристики, связанные с характером, и технические, профессиональные навыки. Вот в настоящее время, в том же самом докладе, да, работодатели, принимая людей, кандидатов на позицию руководителя, выделяют, я уже об этом говорил, навыки, связанные с умением решать возникающие проблемы, способность принимать нестандартные решения, умение планировать работу, лидерские качества и, извиняюсь, личные связи. Ну, каким сетям принадлежит тот или иной человек. Это не очень хорошо. Это забыл, как это называется у китайцев. Да? Такой круг, да? Так сказать, где люди на... Как? Правильно, да, да. Вот такая вот история. Ну, для специалистов там чуть-чуть другое. То есть вообще-то, если вы хотите узнать, какие качества в цене, вы всегда можете найти какой-нибудь обзор рынка труда, где анализируется, что происходит с этими навыками, и понять, значит, что. Но беда заключается в том, что даже если вы прочли и поняли, какие навыки в цене, вот то, как этими навыками обладать, все равно это будет довольно серьезная и сложная задача. Здравствуйте. Меня зовут Алсу, международная молодежная организация ISIC. Вот вы во многих своих... А можно университет и специальность? Уфимский государственный технический авиационный университет, специальность прикладная информатика в экономике. И курс. Выпускница. Выпускница. Да. Вот, я услышала во многом в речах, что у нас сейчас в России очень много происходит того, ну, то есть очень много недостатков, да. Мне бы хотелось услышать ваше видение, как вы видите развитие России в ближайшем будущем, и как молодежь может повлиять на это. Слушайте, вот вы меня простите, но за что вот я люблю организации, подобные Айзику, или какие-нибудь Global Leaders Forum, или еще что-нибудь, это вот за умение задавать такие большие и не очень содержательные вопросы. Да, вот честно, это особая компетенция. Я пошучу. Я, честно говоря, не очень хорошо осознаю, какую проблему решало, например, мое поколение. Но вот такой известный тоже философ
и визионер Ортега Гассет, который уделял большое внимание проблеме поколений и их роли, вот он буквально написал следующее, что не каждое поколение принимает вызов. То есть есть такие поколения, которые этот вызов не принимают и являются проходными. Это очень интересно. Поэтому вопрос, который вы задаете нам, людям другого поколения, лучше бы, если вы задали своему поколению, то есть себе, и на него бы ответили. Потому что это не наша проблема, это ваша проблема. Вы это понимаете? Нет, вы вообще-то понимаете, что это ваша проблема? У нас уже, вот сидящих за этим столом, все в полном порядке. А у вас нет. Сегодня есть страна, так сказать, мы надеемся, что мы доживем в этой стране. А в какой вы будете стране жить, это ваш вопрос. Здравствуйте, меня зовут Сергей Запуниди, я работаю в Московском государственном университете, его же и закончил, защитил степень 2 года назад, значит, в физике. Мой вопрос следующий. Вот, может быть, я немножко с этим опоздал, уже дошел до степени. Значит, вот трудно определиться, да, какую карьеру выбрать, об этом уже были вопросы. Можете дать какую-то краткую инструкцию для молодого человека, да, что он должен пройти, чтобы почувствовать, что ему ближе? Вот прозвучало: поработать в бизнесе, создать свою компанию, может быть, поработать за границей, да, какой-то временной срок, в каком порядке? То есть... Когда вот проблема, которую я испытываю, в том, что я знаю, что мне нравится, но я боюсь, а вдруг я сейчас займусь этим, а я не попробовал что-то, что мне понравится больше. И вот что можно перепробовать? Я отвечу. У нас в институте, это академический институт, институт проблем передачи информации, работает около 400 человек, из них 170 молодых. И вот из этих 400 человек, ну, наверное, единицы, я думаю, несколько процентов людей, которые не работали на Западе. Я думаю, что сегодня без определенного опыта 3-4-5 лет работы на Западе, в Европе или в Соединенных Штатах, я думаю, что полноценным специалистом вы не будете ни в какой области. Ну, вот сейчас жизнь так устроена, тоже надо понимать. Наука интернациональна, хай-тек интернационален. Поэтому вот один из ответов, краткую инструкцию я давать не берусь, но один из ответов – поработать на Западе. Это абсолютно необходимо, обязательно. Спасибо. Релова Елена, сейчас заканчиваю 2-й год аспирантуры на физтехе и занимаюсь моделированием крови и тромбов. Тема лирически интересная, вполне похожа на жизненную цель для всего человечества. Но сейчас по результатам своей работы я чувствую, что в Москве они никому не нужны. То есть лирически нужны, но нет компании, которая бы взяла меня на работу и, ну... Даже не то, чтобы платила большую зарплату, но правда была заинтересована в конечном результате. Если у меня, как вы считаете, есть ли у меня перспективы в Москве или та же рекомендация, что сначала на Запад? Нет, да, да, перспективы есть. Подойдите ко мне после. На фуршете? Да. Хорошо, спасибо. А связанный с этим вопрос. Человек, у которого компетенции вот физтех, вычислительная математика, и, какой факультет? ФАКИ. Но я не типичный ФАКИ, группа общая с ФУКМОМ. Вот. Человек, у которого вычислительная математика и интерес к управлению маркетингу, такой в качестве хобби пока что. Можно ли куда-то перепрофилироваться в Москве? Вот, знаете, это очень интересный вопрос. Вот я вам скажу одну вещь. Значит, вот катастрофическое отсутствие кадров, то, что я говорил. В особенности это касается сейлзов в высокотехнологичных областях. То есть это как синяя птица. Ее все про нее слышали, но никто ее не встречал. Катастрофическое отсутствие. Вот у нас вокруг института есть целая юбка дочерних компаний, частных, которые основаны выходцами из института, в котором институт участвует, отчасти институт, ну, в общем, по-разному, но целая юбка хай-текских компаний. Так вот я скажу, самая дефицитная позиция – это позиция человека, который может продавать высокотехнологичный продукт, например, результаты моделирования, например, там, телекоммуникационные продукты,
сложные телекоммуникационные продукты, не роутеры, там какие-то сложные телекоммуникационные продукты, системные. Вот это самый большой дефицит в этой стране. Это я вам отвечаю абсолютно гарантированно. Если у вас есть такая потребность, реализуйте ее. Пройдите там годовой курс инсиада после работы. Вы получите абсолютно уникальную компетенцию для этого рынка. Абсолютно уникальную. Вы можете просить любую зарплату, которую не найдете ни в Европе, ни в Штатах. Дикий дефицит. Я хотел бы вам напомнить, что работу открытого университета открывала лекция Уильяма Хелзентайна, который благодаря помощи Элиса Рубинштейна приехал к нам по случаю. И эта лекция была, конечно, мотивирующая. Она была посвящена одному простому вопросу. Обращаясь к молодым людям, профессор Хелзентайн говорит: если вы хотите быть лучшими, научитесь брать у жизни лучшее. Если вы знаете, интересуетесь каким-то вопросом и знаете, кто авторитет, вы должны сесть на машину, на метро, на самолет и поехать к этому человеку. Всегда берите лучшее, и вы будете лучшими. От худшего, как говорится, от осины не родятся апельсины. Я могу конкретно, смотрите, в России сейчас формируется несколько совершенно новых отраслей экономики. Да? Вот. А это все, что связано с биотехнологиями, это все, что связано с новыми материалами, да? А, и целый ряд других таких отраслей. Это отрасли, в которых появляются компании, которые обречены вырасти в 100 и более раз за ближайшие 10 лет. Значит, самый правильный выбор карьерной траектории – это найти такую компанию и пойти в нее работать, потому что там вы сможете сделать блестящую карьеру, именно имея базовые научные компетенции, да, и возрастая вместе с этой компанией. Выбирайте такие компании, ищите их и работайте с ними. Ну, то есть, мне, например, очевидно, что там какая-нибудь компания типа AirFarm, которая занимается, там, делает... Сейчас в основном делают лекарственные наркотики, но дальше идет в сторону персонализированной медицины, да, будет дико расти в ближайшие годы, хотя она уже достаточно большая. Или компании, которые, например, занимаются, я не знаю, нановолокнами, у которых уже есть продажи. Да. Вот мы сейчас помогаем кейс там, компании Русмарка, которая занимается там, широким классом задач от гиперконденсаторов до раневых повязок. И они дико нуждаются в людях, которые одновременно понимают в свойствах материалов и что-то хотя бы понимают в маркетинге. Растут дикими темпами. Идите туда, они вот недавно открыли свой центр там, в Строгино. И я думаю, что такие компании обречены вырасти в сотни раз. Компания типа компания Русана, которая занимается пептидами, значит, и их использованием в самых различных отраслях экономики, у которой сейчас построил несколько заводов там, в Бельгии и в России. То есть у них у всех этих компаний, которые я называю, есть кросс-компетенции. То есть они международные. У них есть компетенции в России, есть компетенции за рубежом. То есть вы сможете и практическое образование там получить. Вот ищите такие компании, растите вместе с ними. Добрый день, Ольга Бирюкова, предприниматель. Я уже закончила года три как университет. У меня, значит, такой вопрос. Вот вы говорите, что нашему молодому поколению нужно там обязательно попрактиковаться на Западе и так далее, и так далее. Но не ведет ли это, по вашему мнению, к утечке умов? Потому что мои знакомые, кто ездили попрактиковаться на Западе, они остались на Западе, потому что они не видят развития в России уже. Там создается много условий для того, чтобы эти умы оставить. Если они их не удовлетворяют, и они не видят потенциала в этих людях, они, соответственно, не создают им условий. И эти люди возвращаются сюда, тогда ну, вот такой некий отсев странный происходит. И как быть? Вот у меня один только знакомый, который вернулся и сейчас является премьер-министром по инновациям в одной из республик. Это единственный пример, который действительно умный человек, который вернулся. Ну, это из моих знакомых. Не видите ли вы в этом проблему? Отвечу.
Ну, конечно, утечка мозгов существует. И, кстати сказать, это не только российская проблема. Поговорите, например, с французской индустрией. И, да, мы говорим... Конечно, мы говорим... Одну секундочку. Пожалуйста, разрешите мне ответить. Мы, конечно, говорим о России. И с утечкой мозгов, да, она существует. И на самом деле ее масштаб до сих пор не оценен. Это миллионы людей и, конечно, мягко говоря, не худших людей, которые работают на Западе. И сделать с этим глобально ничего нельзя. И, наверное, даже и не нужно. Важно создавать условия для нового поколения людей. И главное при этом, чтобы не прерывалась связь времен, чтобы еще остались те, кто может преподавать, те, кто может учиться. Предположим, это вопрос в большей степени генетический. Мы надеемся, что эти люди будут. А вот сделать так, чтобы еще сохранились те люди, которые могут чему-то учить, это действительно проблема. Но поймите, вот на ваш вопрос отвечаю, от того, что мы ответим, ничего не зависит. Понимаете, люди, у нас сейчас не крепостное право, у нас сейчас не советское время, мы не можем привязывать людей к стране какими-то директивными мерами. То есть в любом случае человек, который чувствует в себе возможности, желание работать на Западе, учиться на Западе, делать карьеру на Западе, заниматься наукой там, конечно, он это будет делать. Наша задача – создать такие условия, чтобы эти люди, а, не уезжали, б, возвращались. Это задача локальная, это задача наша, вот местной страны. Подоплека вопроса совершенно понятна, но этот вопрос относится к категории известных вам вопросов, например, таких, что же вперед, курица или яйцо? Вы знаете, как на этот вопрос отвечают? Как? Ну вот я у девушки спрашиваю, знаете? Отвечают очень просто, все зависит от позиции, которую вы заняли. Вы можете сказать яйцо, это одна позиция, можете сказать, что курица, это вторая позиция. Поэтому вы, вероятно, заняли позицию по вопросу, нужно талантливым людям для самореализации уезжать или интересы страны важнее, они должны спиваться здесь, а не в Шотландии, например. Или, так сказать, губить свою жизнь, да? Или не реализовываться. Да? Или, наоборот, должны потратить, совершить подвиг здесь, так сказать, да, ради чего-то там очень важного для своей собственной страны. Нет, вы должны занять позицию. Займите ее и реализуйте. Вы заняли понятно какую позицию. Поэтому для вас все аргументы по поводу того, что человек должен себя прежде всего реализовывать, думать о себе, о своей семье, а потом уже о государстве, в котором он живет, ну вот, вот наверное, вы, неприемлемо. Вы еще поймите, что на самом деле это и есть патриотическая позиция. Наука... Хай-тек сегодня страшно интернационален. Съезди, поработай и вернись сюда. И вернись сюда. Вот это и есть благо для страны. Вот я эти аргументы вынужден последние там полгода со всеми министрами, значит, в стране постоянно дискутировать. Я могу сказать, что люди способны даже сменять позицию, Олег Алексеевич. Вот, Олег, способны менять позицию. Вот даже вот министр образования, например, за последние полгода взял и поменял позицию. Прошлый. А нынешний был изначально за. Да? Я про программу «Глобальное образование», которая как раз подразумевает возвращение. Вот сначала он был категорически против. Но мы с ним интенсивно поработали, и он поменял позицию. Я вам одну маленькую, очень короткую вещь скажу. Да? Ни один из уехавших на Запад людей вот в этом возрасте, там мультимиллионером и миллиардером не стал. Неправда. Но, Валентин Гапонцев в списке Форбса 20 место, заведующий лабораторией Института радиотехники и электроники. 70% мирового рынка мощных лазеров. Его собственный член Сколковского совета. Он уехал не в молодом возрасте. Он уехал в 57 лет. Все, я сейчас говорю про молодежь, которая начинает свой карьерный путь. Да? Значит, те, кто уехал и вернулся, здесь смогли достичь гораздо большего успеха. Может быть, не попасть в список 100 Форбса, да, но в список 100 российского Форбса вполне себе попасть. Здесь сейчас возможности для роста бизнеса в целом ряде отраслей, в том числе хай-теки, иногда больше.
Я вам приведу пример. Сколько получает молодой специалист, например, в Европе, ну, предположим, во Франции для определенности, закончивший Эколь Политехник, ну, это то же самое, что физтех, предположим, у нас. Сколько он получает, например, работы в Астриуме, ведущая космическая компания вот для вас? Я вам скажу цифру, или в Эрбасе, да, 40 тысяч евро в год, это примерно 1090 рублей в месяц, да. Значит, ну, на самом деле мы на входе физтех им даем больше. И на сегодняшний день, это рыночная цена на самом деле, тут не важно, кто сколько дает, это рыночная цена. Сегодня в России рынок зарплат дико перегрет. Сегодня зарплаты в России при меньшей квалификации, меньшей продуктивности гораздо выше, чем в Европе, не выше, чем в Соединенных Штатах, но гораздо выше, чем в Европе, вы должны это понимать. Что сегодня, какая карьера у выпускника того же самого политеха во Франции, скажем, в Германии? Ну вот, если он годам к 40 станет начальником отдела, таком, скажем, исследовательского R&D отдела, ну вот он, скажем, 54 тысячи, например, 54 тысячи евро в год. Вот такая хорошая, правильная планка. Это плата, да? За риск просто. Да. Мы живем, значит, короче. Теперь поймите, взвесьте наши зарплаты, сегодняшние зарплаты в том же самом секторе, они гораздо выше. Поэтому что мы говорим об утечке мозгов? Почему они утекают? Потому что им здесь некомфортно. Вовсе не из-за зарплат сегодня это происходит. Здравствуйте, меня зовут Татьяна, Томский государственный университет, химический факультет. Мне было бы интересно узнать о том, что вы думаете, будет развиваться у нас в будущем, какие направления и тренды, ну, нашего российского развития и мирового. Как вы думаете, какие профессии будут более популярными, а также интересно ваше мнение о нашем современном образовании, именно вот базовом, там, ну, я не говорю про школьное, хотя бы университетское, то, как сейчас это происходит и как его можно изменить. А Таня, можно поправлю? Мы говорим про кейс-стади, про личные случаи больше. То есть тебя что вот здесь волнует? Выдели один вопрос. Хорошо. Меня здесь больше волнует то, что я химик по образованию, да, и как мне как бы реализоваться, да? То есть я понимаю, что вроде бы сейчас это вот инженерия, она как бы популярна, да, но здесь же больше, вот опять даже в Сколково делаются прерогативы на там, биомедицину или что-то такое, то есть какая-то переквалификация там нужна, или вот как пойти лучше. Ну, то есть и совместно. Химия — это же типичная инженерная дисциплина. Но будет ли она, то есть, популярна и вдруг, как бы, в мире и в России? Я отвечу, если можно. Вы знаете, если вот сейчас бы ко мне пришел человек, которому я хотел бы дать хороший совет, я бы сказал, все, что начинается со слова «био», биоинформатика, биоинженерия, биотехнологии, все, что начинается со слова «био». Вот это действительно главный тренд, это будет главным трендом на протяжении следующих там, 30 лет, вне всякого сомнения. Поступайте к нам в Томском политехническом университете на MBA в технологическом предпринимательстве по Академии фармацевтической и биотехнологической промышленности. Там нужны химики, там будут кросс-отраслевые специализации, рынок, который будет расти в 100 раз, действительно все начинается со слов «био», вот ровно то, что для вас нужно. Там программа открыта, будет первая в России MBA по технологическому предпринимательству в биосфере. Я уверен, что из первых выпусков этой программы родится несколько мультимиллионеров российских. Если вы не будете этим миллионером, ну, в крайнем случае, выйдете за него замуж. Меня зовут Сударев Иван, я студентом ГТУ имени Баумана, специальность грузоподъемные дорожно-строительные машины и оборудование. Ну, то есть специальность уже как бы устаревшая, как я не знаю что. Я поздно понял это, и как мне сейчас, я на третьем курсе, изменить свою жизнь так, чтобы попасть в тренд био, да. Ну, так еще не поздно, наверное. Вы еще молодой совсем. Не, ну смотрите, био не единственный тренд, да, из вот таких вот трендов, в которых будут делаться большие вещи, это тренд все, что касается города. То есть это сложные информационные системы, которые управляют городом как объектом.
Самые разные. Можно идти спокойно. Ну, если вы хотите сохранить вашу специальность, ну, попробуйте в те места, которые сейчас будут пытаться возродить вот хоть какую-то культуру работы с сложными механизмами. Например, сейчас ОМЗ будет запускать программу по, значит, кадровому резерву. Туда сейчас с директором по инновациям пришел одновременно выпускник Гарварда и MIT. Он сейчас, я думаю, будет набирать хороших молодых ребят, Сергей Архипов. Напишите ему в Facebook, сошлитесь на меня. Блажевич Алексей, Южно-федеральный университет, физик по образованию. Укажите, пожалуйста, свою оценку рынка российского потребности. Ну, директор по инновациям, R&D, директор, администратор научно-технических процессов. Спасибо. Некоторое время назад в этом зале Владислав Юрьевич Сурков, уже в новой своей позиции вице-премьера, проводил совещание с руководителем R&D российских компаний. Да. Ну, в общем, он был очень опечален результатами, поскольку подавляющее большинство участников этой встречи, руководители R&D, недавно созданных, они говорили о каких-то проблемах, да, внутренних, связанных с барьерами и так далее. И никто из них не смог ответить на вопрос, какую значимую задачу они сейчас в своих R&D решают. То есть это говорит о том, что в общем с организационной точки зрения подразделения создаются, и в частных компаниях, и в государственных, но набирать туда, в общем, некого. Люди не вполне отдают себе отчет, что же может сделать это R&D, потому что это часто напоминает там или конструкторское бюро, да, или отраслевой НИИ, да, то есть воспроизводятся стереотипы советского времени. Снова начинают переводить R&D как НИОКР, да, что в корне неправильно, в корне неправильно. Поэтому приходите с новыми представлениями. И через некоторое время, когда вот эти люди первые, которые туда пришли со старым багажом, как говорится, покинут эти места, откроются ворота для вас. Приходите, занимайте там позиции. Мне кажется, что ситуация очень выигрышная. Ну, есть, правда, еще один маленький аспект. А что вам дает возможность думать, что вы – это как раз тот самый человек, который может возглавить R&D? Этого, к сожалению, мало. Компетенцию еще надо доказать. Раков Денис, кандидат биологических наук, закончил Рязанский медицинский университет. По специальности я фармацевт. Защитил кандидатскую по специальности авиационная, космическая, морская медицина. Ну, хотелось бы вам возразить по поводу космоса, уважаемые спикеры. Не все так плохо в этом отношении. Есть определенные перспективы, но не все как бы делается сразу. Что касается моего вопроса. Мы сейчас говорим в основном о предпринимательстве, о том, как реализовать тот или иной продукт, который будет востребован на рынке. А у меня вопрос заключается в следующем. А без фундаментальной науки что мы будем делать? И какие будут перспективы развития именно фундаментальной науки в России? Спасибо. Наверное, вопрос ко мне. Фундаментальная наука, да, конечно, это основа основ. Это, к сожалению, сегодня довольно плохо понимается. Понимаете, вот возьмем веховые такие события для нашей страны, для Советского Союза, вот ядерный и космический проект. Ядерный и космический проект были выполнены только потому, что в этот момент физика и математика в Советском Союзе были на очень высоком уровне. То есть задача могла быть решена только благодаря тому, что математика и физика были действительно абсолютно блестящими. Сейчас, а иначе это происходило бы как в Иране. То есть нам нужно создать ядерное оружие. Я не знаю, что им нужно создать, но неважно, ядерную программу. Но вот вначале мы учим, потом мы на Олимпиадах выигрываем там, первые места, как это было. И лет через 20 у нас появляются первые люди, которые могут это сделать, которые хотя бы могут понять, о чем речь. Так вот, в Советском Союзе это все было. Поэтому от фундаментальной науки нельзя ждать немедленно
немедленной отдачи, этого никогда не будет. Ее нужно просто иметь, потому что ее нужно иметь. Вот и весь ответ. Ну, что я могу сказать? Последние годы, конечно, партии правительства уделяют большое внимание этому вопросу. Да нет, пока ничего не реформируется на самом деле. Это только идеи реформации. И, кстати сказать, далеко не самые хорошие, не самые здравые. Ничего не реформируется. Вы знаете, что у нас осталось два института нетронутых с советских времен. Это церковь и Академия наук. Вот хорошо это или плохо, это второй вопрос. Но вот только два института оказались полностью нетронутыми. Кто это вам сказал? Да нет, это все глупости. Никаких реформ в Академии наук никогда не было. Все, что вы сказали, это не так. Да, если позволите, может быть, это не только высказывание, но и вопрос. Вот, я, честно говоря, не очень хорошо понимаю, что имеют в виду люди, когда говорят про фундаментальную науку. Поскольку для меня... этот вопрос про ценность фундаментальной науки звучит следующим образом. А за что люди, которые занимаются чем? Фундаментальной наукой они чем занимаются? Люди, которые вот, занимаются фундаментальной наукой, чем они занимаются? Исследованием. Они исследованием занимаются. Да? Вот какую общественную пользу они приносят? Можно сказать, их общественная польза в результате их исследовательской деятельности, в знаниях. Ну и что мы действительно, это естественная потребность человека расширять знания, обновлять их там, и так далее. Нет, Олег Борисович, я это очень хорошо. Прошу прощения, готов, да, пожалуйста. Готов с вами поспорить. Конечно, я так вовсе не так. Электричество появилось не как результат модернизации свечи. Это известная фраза Николя Саркози на открытии Конгресса по физике высоких энергий. Тот мир, в котором мы живем, это есть создание фундаментальной науки. Это надо твердо понимать. Самая рентабельная отрасль мировой экономики последние 200 лет – это фундаментальная наука. Ничего более рентабельного нет. Другое дело, что, к сожалению, это рентабельность некая косвенная. Это рентабельность для всего мира. Такого рода открытие транзисторов невозможно использовать только в пользу, извините за тавтологию, использовать только в Соединенных Штатах Америки. Это всемирное достижение. И в этом действительно сложность. Вроде как я финансирую науку, а пользуются на 90% этим все. Это правда, такое противоречие есть. Но еще раз повторяю, что фундаментальная наука – самый выгодный объект инвестиций во всей мировой экономике. Ну, я бы так относился к этому без сильного акцента на утилитарность. Мне не нужно доказывать никому, что фундаментальная наука имеет ценность, потому что она экономически рентабельна. Это да, потому что мое стремление к исследованию – это есть неотъемлемая часть моего ума, да, моего мышления или моего сознания, как вам больше нравится. Это очень важно. Я реализую фундаментальную науку, естественную потребность человека, как пить или есть. Вот что очень важно понимать. Да? Если мы эту естественную потребность не будем реализовывать, да, то человек, не получая пищи или воды, через некоторое время умрет, точно так же, как он, как личность в нашем современном понимании, закончит свое существование, если... Да, не приходя в сознание, да, поскольку не сможет исследовать даже самого себя и понять, в чем причина его собственных проблем. Поэтому для меня, когда мы говорим о фундаментальной науке, это прежде всего поддержание и воспроизводство на исследовательской человеческой страсти. К страсти к новому знанию, которое происходит в результате теоретической работы или эксперимента. Это уж как получится. Но я не думаю, что мы именно так понимаем широко, может быть, я неправильно, конечно, это понимаю, но что эта точка зрения является доминирующей, когда мы начинаем вести разговор о фундаментальной науке, о ее месте, роли и почему общество должно ее оплачивать из своих общественных фондов. Мы так к этому не относимся. Мы пытаемся найти аргументы в экономике, ну вот как сейчас говорил в том числе уважаемый Александр Петрович. Я все-таки, можно короткую фразу, есть определенное лукавство, когда мы приводим в пример ядерно-космический проект и фундаментальную науку. Я хотел бы заметить, что все
ну или подавляющее большинство институтов Российской академии наук, ее структура как академии наук, да, появилась не до ядерно-космического проекта, а в его рамках. То есть выполняя... Конечно, конечно, нет. Нет, выполняя абсолютно прикладную задачу. Вплоть до истории, когда, извините за выражение, целые институты создавались как прикрытие для разведывательной деятельности. Гуманитарные. Ну, там возьмем там, Институт Африки, например, Академии наук, да, где просто сидели соответствующие структуры ГРУ, которые занимались космическим проектом. И да, там существовали определенные лаборатории до этого, но структура советской науки до 1939 года и после претерпели принципиальные изменения. Они не являются, их дизайн не является наследованием. Нет, это не так, конечно. Ну вот давайте, что-то как бы моя область, давайте я вам расскажу. Вот были такие имена, там, Соболев, Колмогоров, Ландау, конечно. Это люди, которые стали известны всему миру. Келдыш, Мстислав Келдыш, теорема Келдыша учат на третьем курсе любого математического факультета. Эта теорема доказана им в 1938 году. Основа... Не надо путать людей и структуры. Нет, сейчас, одну секундочку. Структуры могли быть созданы только тогда, когда существовали люди. Нельзя структуру создавать в пустоте. Вот этого как понятия. Сейчас. Абсолютно с вами согласен. Так вот, была великая советская наука еще до войны, великая физика и великая математика. И только благодаря этому, вы совершенно правы, только благодаря этому были созданы действительно структуры, которые во многом преобразовали, в том числе и Академию наук. Да, вот, например, Институт прикладной математики был создан исключительно для расчетов ядерно-космической области. А кто его создавал? Его создавали великие математики с великими именами. Тот же самый Тихонов, тот же самый Соболев, Гельфанд. Просто люди могут создавать структуры, но структуры не могут создавать людей. Коллеги, спасибо. Мы дискуссию продолжим за фуршетом, который нас ожидает за дверью. А последний вопрос по окончании вот этого воркшопа. Стало больше двух человек, которые самоподелился своим дальнейшим развитием после обучения? То есть стало три человека. Спасибо. То есть мы... Успех есть. На 50% просто. А ты самоопределилась, ты знаешь, что ты будешь делать после... То есть 4, 100% рост, спасибо.